И самое большое спасибо я хочу сказать своей маме. Во-первых, если бы не она, я сегодня бы здесь не стоял. Во-вторых, спасибо за твое терпение, за твое доброе сердце и любовь. Спасибо за то, что не отвернулся от меня, когда я сделал больно. Спасибо, что делаешь для меня, для нашей семьи. Если бы не ты, мы, наверное, бы пропали, да? Ты человек большой буквы, ты стержень нашей семьи, понимаешь? И завтра у меня день рождения, завтра такой прекрасный праздник, как День матери. И Можно? Можно, пожалуйста? Спасибо.